А вы знали, что в 1958 году два американских пилота решили установить рекорд длительности полета без посадки? Их самолет назывался Cessna 172 и был оборудован специальным топливным баком и системой заправки в воздухе. Они заправлялись в воздухе от грузовиков, которые ехали по дорогам Невады. Их единственными спутниками были радио, книги и игрушечный медведь. Они летели день и ночь, через жару и холод, через грозы и снегопады. Они летели так долго, что им пришлось менять двигатель и пропеллер в воздухе. В итоге им удалось побить все предыдущие рекорды и войти в историю авиации. Их полет продолжался 64 дня, 22 часа и 19 минут. Это был Project Stay Awake, самый длинный полет в истории авиации.